Здрасте, я не желаю вам расти. И сегодня с вами Гудбой. Простите то, что я так долго не снимал видео. Ну вот, я решил снова про Майнкрафт. В прошлый раз мы взорвали динамит. А сейчас я хочу сделать вот такой камин. Ой, не то нажал. Горит, потом можно потушить. Это легко делается. Сейчас мы это сделаем. И для того, чтобы сделать такой, мы берем вот такое. Но не обязательно голубые и лаймовые. Можете взять любую. Но мне кажется, это очень сильно подходит. Так, берем все. Здесь нужны все вот эти блоки. Ну, вот эти. И вот эти тоже. Рычаг и камень нижнего мира. Единственное, что не нужно, это полублоки. Так, начнем же. Сначала мы сделаем из 10 на 10 вот такие голубые терракты. Или это глина. Но вы можете взять любые. И давайте. Вот. Ага, теперь надо сделать их выше. Точнее, их надо, кстати, сделать на вышину 5 блоков. Так, теперь надо вот этой зеленой пол сделать. Ага, сделали. Теперь берем и здесь делаем вот так все. Это же середина, да? Да, это середина. Так. Ой, я кое-что забыла, оказывается, все-таки. Нам пока вот это уже не понадобится. И оп. Делаем вот так. И сразу же... Ой, я кое-что попутал. Ну, я даю. Вот. Потом уже делаем. Угу. Так. Ой, что я делаю? Попутал местами. Так. Дальше берем это, стеклянная панель. Ой, блин, ну я косой. Дальше вот так. Вот так. Вот так. Ну, давайте еще один слой сделаем. Вот мы добавили еще один слой высоты. Так, теперь сразу вот сюда. Вот сюда. И переходим на эту сторону. Так. Ага, понял. Чтобы было легче и не запутаться, мы вот так делаем. Так, значит, сразу здесь вот так. Рычаг здесь. Так что можно сделать вот так. Здесь тоже уберем. И делаем вот так.
Дальше, чтобы сверху сделать, нам понадобится кварцевый блок. И вот. Ой, я, кажется, кое-что забыл. Огниво берем и сюда. Огниво берем и сюда. Ну, давайте по 2 огнива делаем, хотя один сойдет. Один сойдет. И снова на эту сторону. И смотрите, что у нас получается. Это что, тушить, а это что? Ну-ка, ну-ка, ну-ка. А, точно. Просто вот так делайте. И смотрите. Опа. Ой. И вот что у нас получается. Чтобы это потом вот так делаем. Это чтобы зажечь, а это чтобы потушить. Ну ладно. Спасибо за просмотр. Ставьте лайки, если понравился. И повторяйте это в своем Майнкрафте. Ну, в своей игре. Ну, а с вами был Гудбой. До встречи. Пока-пока.